Кабінет міністрів в парламенті рішив поговорити о тарифної політики. Чим може оправдатися правительство? Попитались розказати о субсидіях і енергоефективності. За нашими прогнозами розрахунками очікується, що чисельність одержувачів житлових субсидій може скласти від 3,5 до 4 мільйонів сімей. Тобто, це майже 25% сімей України, які мають увійти в програму житлових субсидій Нами було направлено. Державні субвенції на модернізацію котелень в минулому році. Крім того, ми зменшили соціальні норми використання газу в теплі і на комфорті. Крім того, адміністративним шляхом було зменшено на 30% ліміти споживання газу. Саме важне, що упомянули, так таке та тарифів. Почому їх необхідно підняти всім раз. Как они рассчитали, что в 7 раз? Вот они должны расшифровочку, чтобы мы посмотрели, какие расходы, какие затраты, сколько там э, украинского газа, сколько импортного газа, какие расходы на маркетинг, какие расходы на, на командировку. Нет, ну понимаете, просто курьез получается, такая какая-то подозрительная ситуация, что вот а они посчитали тариф, а на основе чего? Они вряд ли это захотят, потому что они даже на запросы депутатов не хотят расшифровку показывать, хотя формально обязаны. Критику за підняття тарифів прем'єр-міністр назвав політиканством. їх провірку, по мені Яценюка провести іностранці. Всі тарифи, які встановлені незалежним органом, підкреслюю, це не уряд, а незалежний орган, повинні пройти аудит найбільших чотирьох міжнародних світових компаній. І ми тоді закриємо цю політологічну лавку. Про тех, кто борется за долю украинцев. Треба было пять лет у тому бороться, когда подписывали цену на газ. Яценюк в своих выступлениях, не стесняется зацепить Юлию Тимошенко, при этом еще недавно он вызволял ее из тюрьмы и возглавлял фракцию «Батькивщины». Другое дело, какую политику проводит нынешний премьер. Осенью граждане Украины ужаснутся, получив платежку. Это ведь отопительный сезон пока закончился. И они хитро сделали, что вот именно этих 3-4 месяца, весна, лето и первый месяц осени, до октября, пока отопительный сезон не начнется, люди привыкнут к этому, что якобы чуть-чуть больше. А за это время они что-то там сделают. Поэтому очевидно, что тарифная политика, во-первых, она не является национальной политикой, чтобы защитить гражданина Украины, защитить украинского производителя и обеспечить подъем экономики. Она антиукраинская, эта политика. Она уничтожает украинского производителя и резко ухудшает жизненные условия наших граждан. Примером как раз тотальной антиукраинской политики стали и коррупционное разбирательство в парламенте. Рабочая группа должна была сделать отчет о сведениях, поступивших от экс-главы госфининспекции Николая Гордиенко. Выводы народных депутатов Яценюк не выслушал, лишь успел оправдаться. Я ни в чем не виноват, это все правительство Азарова, Януковича и даже Тимошенко с Яхануровым. Всі ці звинувачення стосуються не уряду, не прем'єра, а діяльності державних підприємств за період діяльності Миколи Азарова, і навіть деякі стосуються ще попереднього уряду перед Миколою Азарова з 2006 року. Но в сведениях Николая Гордиенко и другие даты 2014 год или тогда Яценюк не был премьером, а если был, то коррупцию следовало пресекать. Но правительство, как было указано в отчете рабочей группы, серьезно сократило финансирование и кадры в госфининспекции. Ее сотрудников не допускали на предприятия для проведения проверок, а правоохранительные органы, в том числе Генеральная прокуратура, не реагировали на сигналы инспекции о злоупотреблениях. Вывод рабочей группы по Яценюку звучал так. Он ответственным за противоправные действия, вчиненные членами кабинета его министров и керевиками государственных предприятий. В отчете звучали имена. Согласно ему, в коррупционных схемах замешаны и глава НБУ Гонтарева, и новый глава Государственной фискальной службы Роман Насиров, и ряд народных депутатов из разных фракций. У нас есть очень интересные имена. Пан, пан Микола Мартиненко, Пан Еремеев и инши. Если вы хотите узнать, с какого питання, то вы меня дослушайте до конца. Получается круговая порука. В коррупции замешаны люди из разных депутатских фракций, из разных политических сил, которые захватили власть в Украине. Паразитируют, когда страна находится в тяжелейшем экономическом положении это коррумпированные чиновники, коррумпированные олигархи, это миллионеры и миллиардеры, цель и задача которых нахождение во власти не решить проблемы для украинского народа, а сохранить свое имущество, капитал, обогатиться и, естественно, такая использовать эту власть для защиты своих только интересов. Когда мы говорим об этой власти и обвинения в адрес того же Яценюка, ну, я думаю, в ближайшее время придет э тот период, когда скажут, а сколько у него гражданства самого Яценюка. Но ну, об этом-то люди будут знать. И являясь такими лидерами, как они себя называют, а в это время уже паспорта других государств в мешке держат. Ну о чем тут можно говорить? О каком патриотизме? А те, которые пытаются его обвинять, они точно такие. Потому что они пытаются сегодня оправдать то, что они привели их к их власти. Они же точно такими методами действовали. Следует посмотреть, насколько долгосрочным будет интерес народных депутатов к злоупотреблениям в правительстве Яценюка. Скорее всего, он имеет показушный политический характер. Другое дело, что коррупция имеет характер тотальный. Я не раз говорил, что реформировать систему, которая последние 25 лет выстраивалась и цементировалась, и бетонировалась, такое, которое очень трудно сейчас раскачать как-то. Грузинский глава украинского Минздрава вот уже полгода рассказывает, в каком плачевном состоянии ему досталась отрасль, которую необходимо реформировать. Все абсолютно завязано бюрократией. Я, я просто, ну не знаю, это настолько тяжело, что я уже начал высказываться об этом вот так публично. Элементарные вещи. Понимаете? И столько органов, которые в этом работают, разных государственных, что уже не поймешь, куда кому обратиться, чтобы, чтобы быть... Ну, это ненормально, когда по телефонам, смс-ками надо с министрами общаться, давать им входные номера, чтобы они там присмотрели за, за, за бумажкой. Да? Ну, поэтому это все очень задерживает. Если расшифровать слова министра об СМС-сообщении, то всплывают вполне реальные факты. Вот скриншот СМС-послания нардепа Бориса Филатова из Днепропетровска о том, что больные, нуждающиеся в гемодиализе, перекрыли улицу. Нет жизненно необходимого препарата, без которого аппарат «Искусственная почка» не работает. Министр, как видим, спрашивает, где это. Великовата Украина, в ней больше граждан, большие территории, слишком много больниц и пациентов по сравнению с Грузией. Поэтому перекладывать кальку реформ Минздраве Грузии к Украине – слишком простое решение проблемы, за которой миллионы жизней. Ну а больным людям совершенно все равно, как общаются чиновники и как решают вопросы. Людям нужны лекарства, как, например, больным гемофилией или ВИЧ-спид инфицированным. Для них препаратов осталось на месяц. Тендеры не проведены. Напомню, что предыдущего министра уволили именно из-за заваленных тендеров. И отсутствие лекарств. Чем же отличается руководство господина Квиташвили? Здесь надо какие-то кардинальные шаги делать и не выдумывать ноу-хау, а использовать международный европейский опыт. Этот же министр, будучи там у себя в горах, он четко передал эти же закупки э, э, гемофи... Ассоциации гемофиликов Грузии. И они это да. закупали, и нормально, да. никаких А тут он, чего он вас не любит, я не понимаю, вы другие какие-то? На очередном заседании Квиташвили решил похвастаться проделанной работой. Рассказал, как сотрудничать Минздрав с международными организациями. Первый пример такой работы, результат – это поставка вакцин по полио, которую произвела, произвела ЮНИСЕФ, детский фонд организации ООН. Закуплено было с помощью канадского правительства на 3,5 миллиона долларов. Это, в принципе, покрыло всю потребность, которая у нас есть. Новотранії медики говорили, що ждуть вакцини теж із Канади, так сказати, гуманітарна помочна прикінці квітня місяця. Очікується досить велика поставка. Це гуманітарна допомога від уряду Канади, якщо так. не зраджую пам'ять вакцини проти поліомієліту. Там двох типів вакцини проти поліомієліту. І для нас це достатньо кілька щоб перекрити цілий рік. Звичайно, це не вирішує питання дифтерії правця. Вакцина буде постачатися та яка в Україні зареєстрована. Для того щоб казати, що це подарунок, але в даному випадку це подарунок зареєстрований в Україні. Пам'я пацієнтів України недовольний міністром уже й в Верховної Раді. За два місяці не вдалося відправити жодну дитину важкохвору, жодного смертельного хворого пораненого АТО за кордон, тому що міністерство охорони здоров'я свідомо саботує. МОЗ навіть не продумав механізму подачі документів. документов, вид участники в АТО. А на это лечение Кабмин дополнительно выделил 152 миллиона. Сюда попадают больные дети и воины зоны АТО. Но средства так и не использовали. В свою очередь министр утверждает, что 40 граждан Украины из АТО сейчас лечатся за границей. У нас есть комиссия, которая получает документы и сразу же направляет в клиники за границей. Я, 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 вы, можете ко мне прийти и поговорить по-человечески. Я вам говорю, каждый раз, когда заходит к нам, заходит просьба, мы всех отправляем. На заседании парламента подчиненного начал защищать премьер. Что я вам могу точно подтвердить, это то, что бездушность и безответственность чиновников на низких уровнях не просто но а процветает. Им все равно. В очередной раз вину за пробуксовку реформ команда премьера перекладывает на саботажников из среднего и низшего звена. Плохому танцору, как говорится, все время что-то мешает. За 14 месяцев у власти команда Яценюка не то что своим гражданам, а иностранникам с запада не может придавить ни одной реформы. Депутаты Верховной Рады времени зря не теряют и уже предлагают уволить грузинского министра. Как оказалось, в Верховной Раде уже даже зарегистрирован проект. Но текст пока на сайте парламента отсутствует. Лидер КПУ Петр Симоненко 13-14 мая принял участие в конференции, проведенной по инициативе Левых прогрессивных сил Европы в Брюсселе. Тема мероприятия была посвящена 70-летию Великой Победы. Политики, в том числе депутаты Европарламента, обсудили, как не допустить расползания фашизма в Украине и Европе. У нас профашистский режим устанавливается. Это борьба против инакомыслия и прежде всего, как и в 30-х годах, это борьба против коммунистов. И антикоммунистическая истерия, которая сопровождает не высказывание отдельных политиков, а целенаправленную политическую линию и практическую линию в исполнении президент, кабинет министров, Верховный Совет. И все они вместе сообща, используя давление на те же судебные структуры, правоохранительные органы пытаются как раз вот эту борьбу с инакомыслием через борьбу по запрету коммунистической идеологии и коммунистической партии Украины представить для общества как тот жупил для устрашения, чтобы никто даже рта не смел открыть. В Европе с вниманием рассмотрели не только проблемы свободы слова, но и экономический крах в Украине. В Европе с тревогой сегодня относятся к тому, что ухудшается экономическая ситуация в Украине. Ухудшение экономической ситуации – это возрастание социальной напряженности. Потому что дальнейшая люмпинизация общества как раз и приводит к тому, что режим сам по себе олигархический и профашистский, он и будет использовать люмпинизированную часть общества для того, чтобы сохраниться больше при власти. И в данной ситуации они используют и войну в Украине, чтобы сохранить себя при власти, а глубокая люмпинизация, дает им возможность перенаправлять вот эти социальные протесты уже в своих интересах через физическое давление и насилие Опасно что власть использует террористическое давление и запугивание в обществе но никак неспокойный диалог и полемику в украине когда идет война, когда действительно многие граждане с каждым днем все хуже и хуже живут, когда 40% населения находится за чертой бедности, инфляционные процессы раскручиваются и далее, нет политического диалога. У нас что, нет тех политиков, которые готовы предложить свою программу действий? Мы, коммунисты, предложили. И вы знаете, что эта программа публична, проект ее опубликован, и он, этот проект называется «Украина на пути от войны к миру», где мы четко изложили позицию мирного разрешения этого конфликта и экономическую стабилизацию в Украине. Предложения лидера КПУ Петра Симоненко получили поддержку среди политиков Евросоюза, учитывая те риски, которые несет ситуация в Украине для Европы, понимая, чем может обернуться нахождение в руководстве страной политических проходимцев.